Давайте нарисуем космос. У нас выбрана вкладка «Вид». Переключаемся на главную. Закрасим все черным цветом. Для этого выбираем банку с краской, которая называется «Заливка цвета». Цвет у нас выбран черный. Основной цвет. Кликаем. Мы сделали черный космический фон. Теперь давайте нарисуем звезды. Чтобы нарисовать звезды, у нас вот здесь вот фигуры есть, которые все не помещаются. Вот видите, вот эту кнопочку нажимаем, видим еще, раскрывается еще там сердечко и молния. Ну давайте нарисуем простые вот такие звезды, которые будут желтого цвета. Выбираем желтый цвет в палитре. Рисуем маленькую звезду. Малюсенькую. Видите, толщина линии достаточно толстая, и звезда не получается маленькой. Поэтому можно вот здесь выбрать сразу толщину линии. Выбрана не самая тонкая. Если выберем тонюсенькую, то звезда будет с очень тонкой линией. Но она получается не закрашенная. На следующем видео научимся закрашивать звезды.